Этим летом кишечных инфекций почему-то гораздо меньше. А вот горло, кашель, температура встречаются намного чаще, как будто бы сейчас не июль, а октябрь. Сейчас объясню почему. Дождливое холодное начало лета сдвигает привычный сезон вирусов. Поэтому не ориентируемся на календарь, а смотрим на конкретные симптомы. И формулировка, что сейчас лето и ничего не может случиться серьезного, в этом году, к сожалению, совершенно неправильно. Поэтому ориентируемся на осенний алгоритм. Смотрим за температурой и как изменяется ее высота и длительность. Учимся отличать одну инфекцию от другой. 14 июля я проведу очень классный эфир, на котором расскажу все о красном горле и некоторых летних ситуациях. Пиши слово «эфир», я пришлю ссылку на регистрацию.